Всем привет! Немного вышла на прогулку с Эльзой, буквально на 15 минут. Во всех новостях у нас опять прогноз о том, что будет снегопад, очень сильный снегопад. И я посмотрела на ближайшие несколько дней, в принципе, даже до конца недели все время снег. А вот сейчас ничего не предвещает. И когда этот снег уже почти растаял, ожидается новый снегопад. Поэтому я решила быстренько прогуляться с Эльзой и поехать по магазинам. Как-то немножко закупиться, особенно для животных. Потому что если будет снегопад, это уже, знаете, будет проблематично, да. Снова дороги скользкие, вообще непонятно какие. Но так как это было очень-очень даже проблематично ездить по таким дорогам. Поэтому лучше, когда уже дома все будет. Сейчас покажу вам. Ничего не предвещает, что будет какой-то страшный снегопад. Вот я в лесу, буквально рядом с домом. Вышла тихо, ветра нет, очень хорошо, свежо. Температура, наверное, +2. Не знаю. Я заметила такую особенность, если обещают снегопад, допустим, сегодня вечером, то будет он завтра, чуть позже. Возможно, это имеется в виду уже в восточных регионах Латвии. Он начнется и сегодня, а до нас дойдет чуть позже. В общем, не знаю, да. Не хотелось бы, конечно, никаких метелей. А я все хочу вам показывать природу нашу. Посмотрите, какая елка, да, нестандартная, интересная такая. Вот здесь еще елочка. На самом деле даже и не собиралась так далеко уходить. Думала, просто выйду за калитку и пусть она побегает. Как-то пошла, она побежала, я пошла. Поэтому ладно, пусть уж побегает. Что ты, Эльзочка, прислушиваешься? Давай, бегай тут, набегайся. Я уже поеду. Пока еще не стемнело, хотя через 2 часа уже стемнеет. Что все смотрит. Может быть, она думает, что там птицы. Она привыкла, что там лебеди плавают. Не убегай, не убегай. Меня спрашивают, не боюсь ли я гулять здесь. Я не знаю, я уже столько лет здесь гуляю. Здесь как бы дорога рядом, тут машины. Вот эта дорога, которая, в принципе, является такой больше туристической, да. Так здесь редко ездит. Нет надобности. Я уже об этом рассказывала. И потом это рядом с домом. Тут слышно вот трасса. Даже сейчас слышно, на видео это не слышно, что здесь машины, вернее, там машины на трассе слышны, и железная дорога тоже слышно, как электрички ходят, не знаю. И потом с собакой, наверное, если бы я одна сюда ходила, когда собаки не было, ягоды собирала летом. Летом тут много народу собирают ягоды, грибы. Вот, как бы, не знаю, в принципе, всякое, конечно, бывает. Здесь вот, как бы, ничего такого, пока еще, тьфу-тьфу-тьфу, посмотрите. Так, ну-ка, расскажите мне, чага, что это за гриб? На березе растет. Я не разбираюсь вот в этих грибах. Так классно растет здесь, смотрите, как красиво, надо сфотографировать. Так, как видите, дорога сухая-присухая, но вообще-то температура стала падать, уже 0 градусов. И я еду в магазин сейчас, и знаете, что меня поразило? Проехала мимо заправки, бывшая Statoil, как она сейчас называется, Circle K, да? Circle K. И вижу, что топливо, в данном случае бензин, даже не посмотрела, увидела, что солярка снова подскочила до евро 72.
была евро 67, то есть на целых 5 центов. Я просто в шоке. Городской автобус передо мной. Троечка. Так, юрмальчане, подскажите, куда ходит троечка теперь? Поскольку я не езжу общественным транспортом. Ну, мало ли, придется ездить, хотя бы знать, куда сейчас идут, какие маршруты. Вот тройка, я, если честно, даже не могу вспомнить, куда она идет и откуда. Так, мне сейчас нужно подъехать, не забыть бутылки. Стеклянное стекло. Стеклянные бутылки сдать. Не сдать, а просто забросить в контейнер. А то я всегда наберу и вожу в машине, забываю. Так, здесь у нас контейнеры. Смотрите, даже елочку, да, выкинули. Лежит около контейнера. Так, что сюда можно выбрасывать? Бутылки, бурки, ну банки, то есть стеклянные упаковки. Ладно. Я сначала не поняла, думаю, почему закрыто. А, здесь надо через дырочки. Так, что у меня? У меня вот такая бутылочка. Масло оливковое. Такая бутылочка. Так, ну и шампанское. Интересно, бутылка из-под шампанского залезет сюда? Еле залезла. Вот так жалко, что вот снова все засыпет, опять проблемы начнутся. Сейчас так хорошо все подсохло. Видимо, ночью был минус. Даже луж нет. Так хорошо. Дорога сухая. Да. Может, минует? Может, неправильный прогноз? Но уже несколько дней об этом пишут. Ладно, посмотрим сегодня. Пойдет вечером снег. Может быть, Юрмалу минует и Ригу. Вообще-то про Ригу писали, что мокрый снег. Ну, даже не про Ригу, а о прибрежных районах. Мы вроде как в прибрежном районе живем. Представляете, чуть не опозорилась. Иду уже, подхожу к магазину, вижу, у меня на шее висит вот этот поводок Эльзин. Я чуть туда не зашла. Я просто чудом его увидела. Представляете, вот это был бы номер. Жанна с поводком на шее. Идти положить его в машину. Куда я его понесу? В магазин. Да, вот это что-то. Чтобы люди подумали, как вы думаете? Вот что бы вы подумали в данной ситуации, если бы увидели женщину, которая идет вот с таким поводком на шее? Причем он красный, а пальто у меня черное. Вот это позорище бы было, да? Так, поводок удачно приземлился на сиденье машины. Так, взяла вот это полотенце. Другого цвета, правда, да? 3 полотенца, 2,39 с карточкой Балбес. Еще вот такие бежевые. Одна штучка получается 80 центов. Надо менять почаще эти кухонные полотенца. Старые выкидывать. Так, что здесь еще? Вообще какая-то акция на минус 50 на одежду, да? На одежду, на обувь и на тапочки. Кстати, акция именно с вчерашнего дня, да? Сегодня уже 4-е, до 16.01. Мужчина подошел, взял куртку и ушел, даже не мерил. Представляете, сходу так. А нет, пошел мерить. Мерить пошел. Я думала, он так это сходу. Ну а что? 50% скидка, смотрите, да? Например, вот видите, рубашечка, вот эта мягкая баечка, она 15 евро, а так ее за 7 можно купить. Такая вот мягонькая. Мужчина взял эту куртку, она легкая. Сколько она стоит? Что он ее так схватил? Не знаю. Вообще нормальная куртка. Не вижу цену.
Так, на тапочки тоже минус 50. Очень классные тапочки. Но, во-первых, 36-37 или 40-41. 38-39 очень мало. Маленькие выборы. Я бы хотела себе взять вот такие, да? Мне нравится. Но 36-37. Больше я не вижу. И еще нигде нет цены. Вот это надо идти проверять, сколько они стоят. А еще вот такие хорошие. Но тоже 36-37, да? Вот они. 36-37. Так, ну а остальное здесь так себе. Ну, хотя что-то при желании можно выбрать. Вот цены нигде нет. Почему нигде нет цены? Вот, наверное, рассчитано на то, что люди не будут смотреть, сколько стоит. Но вот эти 12 евро стоят. Давайте посмотрим, сколько стоит хлебушек в новом году. Так, вот такой вот евро 69, 380 граммов. Евро 75, 400 граммов. Евро 99. Здесь много. Зелтенер Секлан с семенами. Здесь 800 граммов, 2 евро, да? И вот этот Ригас Флайпс стоит евро 35. Так, давайте белый хлеб поищем. Так, тостерный сегодня на скидке 500 граммов стоит евро 27. Там я вижу по 2 евро, евро 99. А, по 2 евро это какой-то особый хлеб. Это непростой. С фруктами. Ручная работа. Зимний, фруктовый. Видите, здесь фрукты. Так, для бургеров 4 булочки стоят 2,47, 2,24. Хот-дог 300 граммов. Вот эти все мазиш, евро 49, евро 65. Это вкусные. Молоко подорожало, видите, дешевле 1 евро. Даже за евро нет. За евро только вот 0,5 литра. Вот это на акции евро 29. И, наверное, это вот по евро 19 уже нет. Так что, наверное, это самое дешевое, да, получается. Это евро 49, евро 89. Ну, еще вот здесь можно взять молоко. Вот это на акции 24 цента. Но это, наверное, оно уже испортится, если уже не испортилось. А, вот я вижу это за 99. Долгого хранения молоко. Что-то мне цены в Максиме сегодня не понравились. Не, ну я, конечно, что-то купила, но я решила все-таки все не покупать и поеду еще в Lidl. Очень дорогой корм для животных. Очень дорогой. Мне кажется, он еще подорожал. Ладно, заедем в Lidl, наберем там. Погода пока не поменялась. Ничего не предвещает метель. Может, все-таки прогнозы эти не совсем точны? Как вы считаете? Ветерок есть, конечно. Все, что купила в Lidl, если забываю пакеты, беру у них такие коробки из-под товара. Очень удобно. И коты мои их любят. Попользуюсь. Потом я их сжигаю в камине. Это лучше, чем брать пакеты пластиковые или еще какие-то.
Так, ну так и что у нас получается? 1,5 килограмма для котов и килограмм для собаки. 9,63. 9,63. Ну как-то так. Вот. Ой, пропустите меня. А уже стемнело и снега нет. Будем надеяться, что снег не выпадет. Ну, по крайней мере, завтра утром его не будет. А я прощаюсь с вами. Хорошей вам погоды всем, безопасной. До новых видео.